Друзья, всем привет! Сегодня у нас на обзоре чугунные печь-камины. Это Vesuvi KZ14 и Vesuvi KZ14S с панорамными остеклениями и шикарным внешним видом на топку. Обе эти модели представлены в цвете антрацит. Отличает их друг от друга наличие у печи с маркировкой S чугунных комфорок для приготовления и разогрева блюд. Данные печи-камины рассчитаны на обогрев помещений до 250 метров кубических, а диапазон регулируемой мощности у данных моделей от 6 до 14 кВт. Рельефное чугунное литье, красивые резные ножки, необычные формы дверей и остекления – все это делает печь-камин центральным местом в вашем интерьере. А теперь давайте поговорим о размерах данных моделей. Высота 740 мм, ширина 830 мм, а глубина 560 мм. Вес печей 200 кг и 205 кг у моделей с комфорками. Печи подключаются к дымоходу диаметром 150 мм. Подключение возможно как в верхней части, так и задней. Для примера давайте возьмем вариацию печи с чугунными плитами и рассмотрим ее поближе. Печь-камин Vesuvi KZ14 отлита из жаропрочного чугуна. Толщина стенок составляет 8 мм. И безусловно главная фишка Vesuvi KZ14 – это широта обзора огня. Диагональ стекла у дверки составляет 400 мм. А наличие боковых вставок со стеклом еще больше расширяет обзор пламени. Огнеупорная стеклокерамика спокойно выдерживает рабочие температуры до 800 градусов. Чугунные комфорки диаметром 170 мм съемные. Между верхней частью печи и комфоркой проложен керамический шнур. Он предотвращает попадание угарного газа через комфорку. Сверху и снизу дверки расположились две регулировки подачи воздуха. Верхняя регулировка направляет воздух на стекло внутри топки, чтобы предотвратить его копчение. Нижней ручкой вы регулируете подачу воздуха в нижнюю часть камеры сгорания топки. Тем самым вы регулируете интенсивность горения. Сняв с задней внешней стенки защитный стальной экран, мы увидим задвижку, которая регулирует подачу воздуха, а именно регулировку вторичным дожигом. Работа системы вторичного дожига проста. Воздух поступает в эти отверстия и выходит в отверстия, расположенные внутри верхней части топки. Это и приводит к сгоранию пиролизных газов. Пока печь входит в свой рабочий режим, обе регулировки лучше держать открытыми. Открыв дверцу, по периметру мы видим проложенный термостойкий керамический шнур, отвечающий за герметичность печи камина. Ручка двери при полном закрытии плотно притягивает полотно к рамке, сдавливая шнур для усиления герметичности топки. Со временем шнур может терять свою плотность. Для этого ручка имеет резьбу с регулировкой для плотного прижатия дверцы. На печи предусмотрен выдвижной зольный ящик и съемная колесниковая решетка, что облегчает уход за камином и уборку прогоревшего топлива. И помните, уборку и обслуживание вашей печи-камина лучше производить после его полного остывания, либо непосредственно перед началом топки. Кстати, о длине дров. Сюда смело можно закладывать дрова длиной 500 мм. Монтаж печи-камина и дымохода лучше доверять проверенным специалистам, знающим все нормы пожарной безопасности и рекомендуемых материалах при установке вашей печи-камина.